Почему нам так любопытно узнать о том, что находится за пределами нашей досягаемости? Психология дает нам несколько интересных ответов на этот вопрос, особенно в контексте любви и человеческих взаимоотношений. Ниже мы рассмотрим 6 интригующих аспектов психологии, которые могут заставить любого задуматься о собственной сущности, с важной оговоркой, что их не следует использовать в манипулятивных целях в личных отношениях. Правило номер 1 заключается в том, что предсказуемость убивает интерес. Но это не всегда абсолютная истина. Мы любопытные существа, привлеченные неизвестным и тайнами, которые не поддаются нашему пониманию. Когда мы становимся предсказуемыми, мы становимся историей, которую видели много раз, каждую реплику, каждую сцену без сюрпризов. Людям быстро надоедает предсказуемость, особенно в отношениях, где острые ощущения от неизвестности делают вещи интересными. Быть непредсказуемым – это как играть с принципами манипуляции, затрагивая основные ключи вознаграждения и неопределенности. Это похоже на игровой автомат. Непредсказуемость вознаграждения заставляет людей дергать за рычаг, и в данном случае вы и есть та самая машина. Иногда вы дарите внимание и ласку, а иногда непредсказуемо отстраняетесь. Эта непоследовательность запускает что-то глубоко в мозгу, создавая своего рода зависимость. Она начинает жаждать вашего внимания, потому что не может предсказать, когда она его получит. Но быть непредсказуемым – это не просто быть загадкой. Речь идет о создании эмоциональных американских горок. Вершины выше, когда она их не видит, а долины глубже, когда вы далеко. Заставляя ее настаивать на вашем внимании, вы заставляете ее постоянно хотеть большего, потому что она не может понять ваше поведение. Второй паттерн заключается в том, чтобы сделать другого человека психически зависимым от вас. Это подразумевает проникновение в их сознание, становление кем-то незаменимым в их жизни. Речь идет не только о том, чтобы быть рядом с ней, но и о том, чтобы стать человеком, без которого она не может обойтись. Вы будете тем, кто понимает ее лучше всего, используя ее самые глубокие эмоции и страхи. Третий паттерн внезапно исчезает. Эта стратегия основана на элементе неожиданности и силе отсутствия. Когда вы внезапно становитесь менее доступными или исчезаете с радаров, это создает ощущение таинственности и срочности, которое люди находят привлекательным. Когда вы исчезаете, вы становитесь тем, чего она не может иметь, особенно если раньше вы были последовательны и предсказуемы. Создание шаблона, а затем его разрушение имеет решающее значение. Молчание без звонков и сообщений, без объяснений вызывает психологическую реакцию, называемую неприятием потери. Этот принцип говорит о том, что людьми движет больше страх что-то потерять, чем перспектива получить что-то равноценное. В его отсутствие она начинает ощущать потенциальную потерю, что, по иронии судьбы, повышает ее ценность в жизни. Однако эта тактика должна быть идеально синхронизирована. Речь идет не о том, чтобы стать призраком или вызвать беспокойство, а о том, чтобы стратегически создать пустоту, а затем снова появиться, когда она действительно начнет ощущать ваше отсутствие. Когда вы вернетесь, вы обнаружите, что их интерес и признательность к вам выросли. Это не просто игра, а глубокое понимание человеческой природы и психологии желания. Люди ценят то, что им приходится терять время от времени, и это именно та роль, которую вы будете играть. Четвертое правило – не проявляйте слишком много эмоций при встрече с ней. Это правило предполагает контроль эмоционального климата ваших взаимодействий. В игре психологической демонстрации проявление слишком большого количества эмоций может быть интерпретировано как слабость, подобно тому, как вы отдаете свою силу, показывая, что вы слишком вовлечены или заинтересованы. Вместо этого предпочтительнее сохранять уровень самообладания и тайны в отношении своих чувств. Стратегия здесь заключается в том, чтобы держать свои эмоции под контролем, когда вы встречаетесь с ней, проявляя явный интерес,
но контролируемым и взвешенным образом. Речь идет о том, чтобы найти баланс, быть счастливым, видеть ее, но не быть полностью подавленным. Такой подход обыгрывает психологическую концепцию трудной игры. Когда вы не проявляете слишком много энтузиазма, это создает для нее проблему, заставляя ее задаваться вопросом, почему вы не так взволнованы, как она ожидала, что может заставить ее чувствовать себя более привлекательной для вас. Исследуйте путь спокойствия и стойкости с практическим руководством для стоиков. Освойте 10 практических стратегий для того, чтобы жить с мужеством, спокойствием и целеустремленностью в суете современной жизни. Нажмите на первую ссылку в закрепленном комментарии и получите скидку 50%. Пятое правило заключается в том, чтобы избегать ревности к другим мужчинам, которые могут быть рядом с ней. Хотя ревность является распространенной эмоцией, она часто воспринимается как признак слабости и неуверенности. Проявление ревности указывает на то, что вы чувствуете угрозу и что вы не уверены в своем положении. Это не то изображение, которое вы хотите проецировать. Вместо этого вы хотите олицетворять уверенность и безопасность – две очень привлекательные черты. Стратегия здесь заключается в том, чтобы оставаться невозмутимым, когда рядом есть другие мужчины. Если она разговаривает с другим парнем, покажите ей, что вы спокойны и уверены в себе, и в том, что у вас есть. Это равнодушное отношение может работать в вашу пользу, потому что оно играет с психологическим принципом реактивного сопротивления. Когда люди чувствуют, что их свобода выбора ограничена, они, как правило, хотят этого еще больше. Не проявляя ревности, вы даете ей свободу выбора, что, как это ни парадоксально, часто приводит к тому, что она выбирает вас. Вы позиционируете себя как самый безопасный и беззаботный вариант. Однако это не значит, что вы становитесь пассивным или безразличным. Речь идет о том, чтобы показать, что ваша ценность и самооценка не зависят от их действий. Вы контролируете свои эмоции, а не наоборот. Освоение этого повышает вашу психологическую привлекательность. Вы не просто еще один парень, который реагирует на ревность, как и ожидалось. Вы тот парень, который выделяется своей уверенностью в себе и невозмутимостью перед лицом потенциальной конкуренции. Шестое правило заключается в том, чтобы отдавать приоритет своим целям и амбициям, а не эфемерным удовольствиям. Речь идет о том, чтобы показать, где находятся ваши приоритеты. Поверьте, это мощная психологическая игра. Когда вы сосредотачиваетесь на своих целях и амбициях, вы посылаете четкий сигнал о том, что вы мотивированы, целеустремленны и не поддаетесь влиянию краткосрочных удовольствий. Такое отношение невероятно привлекательно и позиционирует вас как человека высокой ценности и содержания. Вот как это проявляется в действии. Дайте им понять, что ваши цели стоят на первом месте. Речь идет не о том, чтобы пренебрегать ею или отношениями, а о том, чтобы показать, что вы не зависите от нее в своем счастье или чувстве удовлетворения. Вы сами по себе со своим путем. Это создает динамику, в которой она видит в вас человека, стремящегося к чему-то большему. Того, кто не только живет настоящим моментом, но и строит будущее. Это психологически привлекательная черта. Естественно, нас привлекают люди, которые проявляют амбиции и целеустремленность. Кроме того, в этом подходе используется концепция дефицита. Когда вы менее доступны, потому что преследуете свои амбиции, ваше время становится более ценным. Она начнет воспринимать ваше время и внимание как ценный товар. Дело не в том, чтобы играть. Речь идет о том, чтобы быть искренне приверженным собственному росту и успеху. Поступая таким образом, вы не просто еще один вариант в их жизни. Вы приз. Вы становитесь тем, с кем она хочет общаться, кем-то, кого она уважает и кем восхищается. Если эти стратегии показались вам интригующими, нажмите кнопку «Нравится» и поделитесь своим мнением в комментариях. Не забудьте подписаться, чтобы узнать больше о человеческом разуме и отношениях.
Используйте эти знания с умом и помните, что речь идет не только о том, чтобы заставить кого-то думать о вас все время. Речь идет о том, чтобы построить с ними что-то значимое. Вы когда-нибудь испытывали замешательство по поводу того, интересуется ли вы женщиной или просто дружелюбно? Не переживай, вы не одиноки. Многим мужчинам трудно читать между строк, особенно когда она держит свои чувства в секрете. Но сегодня это видео даст вам ключ к пониманию этих тонких знаков и расшифровке тайного языка притяжения. Оставайтесь с нами, и в конце концов вы сможете понять правду, стоящую за этими противоречивыми сигналами. Во-первых, лучезарная улыбка, когда он видит вас. Лучезарная улыбка – ключевой показатель их заинтересованности. Глядя на чистоту их улыбок, можно многое рассказать об их чувствах. Постоянная улыбка может свидетельствовать о том, что вы ему нравитесь, и он может использовать этот жест, чтобы казаться дружелюбным и доступным. Обращая внимание на эти тонкие детали, вы получаете ценную информацию о своих эмоциях. Во-вторых, язык тела, как будто вы проводите пальцами по волосам во время разговора с вами. Это классический признак интереса. Этот жест, наряду с другими играми с волосами, может свидетельствовать о том, что вы ему нравитесь. Обратите внимание, наклоняется ли он к вам или скрещивает руки, так как такое поведение отражает согласованность и интерес. Кроме того, обращайте внимание на изменения в тоне их голоса, так как едва уловимые вариации могут раскрыть их привлекательность. Эти комбинированные физические и голосовые сигналы являются сильными индикаторами их связи с вами. Номер 3. Обнажение шеи. Это может показаться необычным, но это важный признак привлекательности на языке тела. Когда женщина показывает свою шею, наклоняя голову, нося одежду с открытым декольте или распуская волосы, она бессознательно сигнализирует о своем влечении. Этот жест воспринимается женщинами как способ выразить свою уязвимость и открытость, как тонкое приглашение для другого человека подойти ближе. Наблюдение за этими движениями имеет решающее значение, поскольку они являются деликатным, но эффективным способом для женщин выразить свои чувства. Обратите внимание на этот жест, так как это тонкий, но важный признак их интереса к вам. 4. Беглые взгляды. Быстрые взгляды являются тонким индикатором интереса, особенно когда женщина старается держать их в секрете. Эти мимолетные взгляды в вашу сторону – их способ связи, не слишком очевидный. Это осторожный подход. Тонкий баланс между проявлением интереса и сохранением ощущения таинственности. Зрительный контакт может быть трудно интерпретировать, но если вы замечаете, что ее глаза дрейфуют к вам, а затем быстро удаляются, особенно когда она встречается с вами взглядом, это положительный показатель того, что она определенно заинтересована в вас, но делает это незаметно. Эти застенчивые взгляды – ее способ выразить интерес, пытаясь скрыть свои истинные чувства. Будьте внимательны к этим тонким сигналам скрытой привязанности в языке тела. Номер 5. Часто облизывайте губы. Эксперты предполагают, что если женщина часто облизывает губы, это может быть признаком скрытого влечения. Этот тонкий жест выходит за рамки случайной привычки и может быть бессознательным действием, которое она предпринимает, когда интересуется кем-то. Облизывание губ в правильном контексте может быть признаком влечения. Поэтому, если вы заметили, что она нервничает и облизывает губы рядом с вами, воспринимайте это как явную подсказку. Это небольшое, но значимое действие является их способом проявить интерес, не признавая его открыто. Номер 6. Нервозность. Нервозность обычно легко заметить, когда женщина нервничает рядом с вами, что может быть признаком того, что она пытается скрыть свои чувства. Нервозность может проявляться по-разному, например, чрезмерным потоотделением, заиканием или беспокойством. Если вы заметили, что его руки дрожат во время разговора с вами или его голос дрожит, это потенциальные признаки его скрытой привязанности.
Со временем, по мере того, как вы будете чувствовать себя более комфортно, эти признаки могут уменьшиться, поскольку ваши чувства станут более ясными. Интересно, что некоторые женщины реагируют на это, становясь более оборонительными или критичными, чтобы защитить свои эмоции. Если она необычайно саркастична или критична в своих разговорах, это может быть ее способом скрыть свои истинные чувства. Эти защитные действия часто являются фасадом, который маскирует их искренний интерес к вам. Номер 7. Приглашение через язык тела. Язык тела может быть решающим индикатором интереса и обычно делится на две категории – привлекательный и защитный. Когда женщина демонстрирует привлекательный язык тела, это тонко сигнализирует о ее интересе. Обращайте внимание на такие жесты, как поклон во время разговора, скрещивание рук или указание ног в вашу сторону. Эти действия, такие как распростертые объятия или согнутая поза, предполагают, что она вовлечена и восприимчива к тому, что вы говорите. Ее привлекательный язык тела – это сознательный способ показать, что вы ей нравитесь и что она открыта для подхода. С другой стороны, защитный язык тела, такой как скрещенные руки или ноги, направленные в сторону, часто указывает на отсутствие интереса или желание держаться на расстоянии. Номер 8. Помните о мелких деталях. Внимание к мелким деталям может стать отличным индикатором интереса. Если женщина помнит о вас мелкие детали, это признак того, что она больше заинтересована, чем случайно. Женщины, которые обращают внимание, часто акцентируют внимание на этих нюансах, когда их кто-то привлекает. Посмотрите, помнят ли они что-то, о чем вы упоминали несколько недель назад, или соответствует ли это вашим предпочтениям, например, знают ли они вашу любимую музыку, еду или тип юмора. Этот уровень детализации выходит за рамки общего разговора и показывает, что они прилагают реальные усилия, чтобы понять и установить связь на более глубоком уровне. Эти небольшие, но значимые воспоминания являются их тонким способом показать свой интерес и желание узнать вас более аутентично. Номер 9. Выберите место рядом с собой. Простой, но значимый жест. Это если женщина постоянно предпочитает сидеть рядом с вами, будь то на работе, в школе или на общественных мероприятиях. Хотя это не означает, что вы автоматически заинтересованы, регулярное повторение такого поведения является явным признаком. Сидеть рядом с вами – это их тонкий способ проявить интерес, не будучи слишком очевидным. Это сдержанный, но осознанный выбор, который отражает их желание быть рядом с вами. Это действие позволяет вам легче участвовать в разговорах и быть частью вашего ближайшего окружения. Номер 10. Косвенные комплименты. Когда женщина делает вам косвенные комплименты, она говорит о вас приятные вещи, не слишком открыто выражая свои чувства. Например, если он хвалит вашу усердную работу или положительно комментирует ваше чувство моды, он на самом деле косвенно делает вам комплимент. Поначалу такой комплимент может быть трудно заметить, но он много значит. Она сосредотачивается на том, что ей нравится в вас, показывая, что она заинтересована, но не хочет делать это слишком ясно. Обратите внимание на эти тонкие комплименты, так как это их способ проявить интерес, не говоря об этом прямо. Номер 11. Ищу вашего внимания. Когда женщина постоянно пытается привлечь ваше внимание, будь то на работе, в школе или на светском мероприятии, это явный признак того, что она заинтересована в вас. Вы можете делать это различными способами. Например, быть особенно смешным, рассказывать интересные истории или участвовать в разговорах на темы, которые, как они знают, вам нравятся. Их стремление выделиться – это их способ тонко проявить интерес. Разговор о вещах, которые вам нравятся, или продолжение разговора указывает на то, что они хотят быть ближе к вам. Эти действия являются вашим невербальным способом выражения своих чувств без необходимости говорить о них явно. Обратите внимание на эти усилия и их преднамеренные попытки связаться с вами.
Номер 12. Дополнительные усилия по внешнему виду. В то время как многие женщины заботятся о себе как о части своей повседневной жизни, если она делает все возможное, чтобы выглядеть лучше рядом с вами, воспринимайте это как знак, открывающий глаза. Это может включать в себя нанесение большего количества макияжа, выбор причудливых нарядов или эксперименты с волосами, чтобы привлечь ваше внимание. Это дополнительное усилие показывает, что вы заботитесь о том, как вы видите ее, и является тонким способом сигнализировать о ее интересе, указывая на то, что это усилие направлено именно на вас. Номер 13. Инициатива в общении. Если вы заметили, что женщина проявляет инициативу, чтобы связаться с вами, будь то текстовые сообщения, телефонные звонки или приглашение на мероприятие, она, вероятно, заинтересована в установлении более тесной связи. Такая инициатива в общении говорит о том, что она хочет поддерживать более тесные отношения с вами и готова вкладывать время и усилия в построение значимой связи. 14 число. Невербальное общение. Невербальная коммуникация может быть мощным инструментом для выражения интереса. Если женщина постоянно демонстрирует позитивные невербальные сигналы, такие как поддержание зрительного контакта, наклон вперед во время разговора или легкое прикосновение к волосам, это может быть признаком ее влечения к вам. Обращая внимание на эти тонкие жесты, вы можете многое рассказать о своих чувствах, даже если предпочитаете держать их в секрете. Номер 15. Обмен персональными данными. Когда женщина делится с вами личными данными, такими как свой опыт, мечты или даже свои проблемы, это показывает уровень доверия и открытости. Этот акт показывает, что ей комфортно с вами, и она готова быть уязвимой, что может быть показателем ее заинтересованности в установлении более глубокой связи с вами. Обратите внимание на эти моменты эмоциональной близости, так как они могут указывать на интерес, выходящий за рамки случайной дружбы. Теперь у вас есть признаки, которые женщина может показать, когда вы ей нравитесь. Но она держит это в секрете. В сложном мире отношений мы часто попадаем в ловушку погони за романтикой, превращая поиск любви в изнурительную, а иногда и отчаянную задачу. Но что, если я скажу вам, что есть лучший подход к отношениям? Что, если бы вы могли найти счастье и удовлетворение, не преследуя постоянно чью-то привязанность? Именно здесь в игру вступает вечная мудрость стоицизма, древней философии, которая предлагает свежий и проницательный подход к поддержанию сбалансированной перспективы и культивированию здоровых отношений. Философы-стоики дают нам возможность пересмотреть наш подход к любви и стремлению к счастью, особенно когда речь идет о постоянном преследовании женщин. Многие мужчины чувствуют себя вынужденными преследовать женщин из-за социального давления, эволюционных инстинктов или личной неуверенности. Общество часто прославляет неутомимого охотника, который неустанно преследует объект своей привязанности. Это прославление может привести к тому, что мужчины почувствуют необходимость постоянно демонстрировать себя через преувеличенные жесты привязанности, безжалостные преследования и даже манипуляции. Тем не менее, стоицизм учит нас тому, как важно сделать шаг назад, сделать паузу и подумать о последствиях наших действий. Марк Аврелий, римский император и философ-стоик, оставил ценные уроки о желании и поиске в своих размышлениях. В контексте преследования женщин это можно интерпретировать как напоминание о том, что нужно принять естественный ход отношений, избегая отчаяния и неустанного преследования. Стоический подход к удовлетворению отличается от постоянного стремления к внешним целям, таким как завоевание женщин. Вместо этого она сосредотачивается на взращивании внутренней силы и стойкости, концентрируясь на том, что находится под нашим контролем. Эта философия призывает нас перестать сосредотачиваться на попытках изменить других людей или наше окружение,
а вместо этого сосредоточиться на внутренней трансформации себя. Марк Аврелий, как знаменосец стоицизма, предлагает ценное руководство на пути к внутреннему преображению. Это побуждает нас перестать тратить время на обсуждение того, какими мы должны быть в отношениях, и вместо этого стремиться стать лучшей версией себя. Вместо того, чтобы преследовать женщин, нас призывают сосредоточиться на самосовершенствовании, взращивании добродетели и целостности в нашем характере. Стремясь развить в себе добродетель, практикуя мудрость, справедливость, мужество и самодисциплину, мы не только становимся лучше, но и привлекательнее для потенциальных партнеров. Самоконтроль является ключевым уроком стоицизма, который подчеркивает важность управления своими желаниями и эмоциями. Обладание властью над своим разумом и осознание того, что мы можем контролировать свои реакции и эмоции, помогает сохранять самообладание и эмоциональную стабильность, которые являются важными аспектами любых отношений. Уважение автономии – еще один фундаментальный принцип стоицизма в отношениях. Вместо того, чтобы игнорировать желания и автономию других в поиске, нас учат уважать их выбор и признавать, что мы являемся частью большего космического порядка. Терпение, согласно Марку Аврелию, является добродетелью, которую мы должны культивировать в нашем поиске отношений. Избегание нетерпения в поисках женщин имеет решающее значение, так как погоня за мгновенным удовлетворением может привести к импульсивным и необдуманным действиям. Практика терпения позволяет нам настроиться на космический порядок и действовать вдумчиво. В сфере отношений отвержение является распространенным явлением и часто болезненным. Многие мужчины воспринимают это как личный удар по своей самооценке, что приводит к чувству гнева, печали и разочарования. Однако стоицизм предлагает другой взгляд на отвержение. Марк Аврелий учит нас не позволять отвержению причинять нам глубокую боль. Вместо того, чтобы рассматривать это как посягательство на нашу ценность, рассматривайте это как возможность для личностного роста и совершенствования. Отвержение не определяет нашу ценность как личности. Это просто естественная часть жизни. Стоицизм подчеркивает важность сохранения рациональной и сбалансированной перспективы перед лицом жизненных проблем, включая триумфы и неудачи в отношениях. Мы не должны связывать свое счастье с результатом преследования женщин. Как отмечал Марк Аврелий, мы должны дорожить привилегией быть живыми и радоваться мелочам. Это напоминает нам о том, что жизнь – это дар, и наше счастье не должно зависеть от внешних факторов. Вместо того, чтобы стремиться к женщинам как к средству достижения счастья, стоицизм предлагает нам найти удовлетворение внутри себя. Построение подлинных и глубоких отношений, основанных на подлинности и взаимном уважении, более ценно, чем погоня за женщинами без значимой цели. Чтобы применить эти учения на практике в нашей жизни, вот несколько практических шагов. Саморефлексия – первый шаг к пониманию наших мотиваций, желаний и слабостей – это найти время для самоанализа. Анализ моделей взаимоотношений, оценка ожиданий и понимание того, как они влияют на результаты, позволяет нам принимать более рациональные решения в будущем. Самосовершенствование. Следуя совету Марка Аврелия, мы должны перестать тратить время на обсуждение того, что значит быть хорошим человеком, и сосредоточить свое внимание на том, чтобы быть хорошим человеком. Это включает в себя выделение времени для образования, хобби и личностного роста, которые удовлетворяют и формируют наш характер. Развивайте терпение. Нетерпение часто заставляет нас преследовать женщин в спешке, что приводит к необдуманным решениям. Практика терпения во всех аспектах жизни, признание того, что лучшие вещи приходят к тем, кто ждет, побуждает к размышлениям и более рациональным решениям, особенно в отношениях. Культивируйте благодарность. В женском стремлении очень важно ценить то, что у нас уже есть, а не сосредотачиваться на том, чего нам не хватает.
Практика благодарности, как подчеркивал Марк Аврелий, имеет решающее значение. Ежедневные размышления о том, за что мы благодарны, могут помочь нам найти удовлетворение внутри себя и уменьшить потребность во внешнем одобрении. Уважайте автономию. При общении с женщинами всегда уважайте их выбор и самостоятельность. У каждого человека свои желания и пути в жизни. Вместо того, чтобы пытаться изменить чье-то мнение или подогнать его под свои желания, уважайте его индивидуальность. Если кому-то это не интересно, двигайтесь дальше изящно и без обид. Как упоминалось выше, отказ является частью жизни и не определяет вашу ценность. Практикуйте стоический настрой на переосмысление отказа как возможности для роста. Используйте это как возможность укрепить свою стойкость и самоконтроль. Отказ не отражает ваш характер или ценность как личности. Это просто обстоятельство, которое может помочь вам учиться и совершенствоваться. Стройте значимые связи. Сместите фокус внимания с преследования женщин на построение более глубоких отношений. Участвуйте в каждом взаимодействии с искренностью и уважением. Будьте искренни и проявляйте интерес к человеку, с которым вы общаетесь. Создание прочного фундамента, основанного на взаимном уважении и понимании, может привести к более полноценным и долгосрочным отношениям. Отпустите внешнюю оценку. Это фундаментальный урок стоицизма. Узнайте, как важно находить подтверждение внутри себя, а не искать его во внешних источниках. Освободите себя от потребности в постоянном одобрении или внимании и развивайте самостоятельность и внутреннюю силу, чтобы не нуждаться в одобрении со стороны внешних отношений или источников. Практикуйте контроль над эмоциями. Развивайте способность контролировать свои эмоции и реакции. Стоицизм придает большое значение сохранению самообладания и рациональности даже в сложных ситуациях. Стремитесь к добродетельной любви. Примите стоическую идею любви, основанную на мудрости, справедливости, мужестве и самодисциплине. Этот подход направлен на развитие любви, основанной на уважении, альтруизме и моральных принципах, а не на эфемерных удовольствиях. Стоический взгляд на долгосрочные отношения подчеркивает, как эти учения могут увести вас от импульсивных действий и привести к более сбалансированному подходу к свиданиям. Если вы дочитали до этого места, напишите «щит» в комментариях. Таким образом, я буду знать, кто защищен от манипуляторов. Берегите себя и до новых встреч!